Почему нас мучает кашель, и врачи при этом говорят, что вы здоровы? Кашель – это естественная защитная функция организма. Но если кашель без видимых причин не поддается лечению, о чем это? О том, что у человека, возможно, застряли и засели какие-то непрожитые эмоции, и он не хочет или не может это осознать. Психосоматический кашель – яркий тому пример. Он может возникать на фоне стресса, непрожитых конфликтов, подавленных эмоций. Возможно, это вызвано тревогой. Интересно узнать больше? Читайте описание под этим Reels.